Друзья, вот такая вот штучка в рулевой рейке. Называется прижимной механизм, где находятся вот такие вот пластиночки. Называются они фолье пластинки. Вот они, изношенные. Вот этот прижимной механизм прижимает вал рулевой рейки. И за счет того рейка вот так вот двигается. И они, когда изношены, на кочках у вас биение здесь вызывается. То есть поджима вала не происходит. Вот, сейчас разобрал, заменил вот эти фолье пластиночки. Сразу видно, что она выступать начала. Вот. Вот сюда вот ставится она. Вот он сам вал, который прижимается. Вот, непосредственно прижимается вот этим вот механизмом. Я сейчас на нем заменил фолье пластины.